Dus wij hebben te veel vragen gekregen van de mensen over de aandelen, over de IPO enzovoort. En ik ben Volkov Vladislav, verantwoordelijke of bestuurder van Skyway Capital Nederlands en België. En vanavond is onze gast is Vladimir Maslov. Hij is lid van de algemene bestuur Skyway Capital. Hij zit in de raad van bestuur. Hij is dokter in de economische wetenschap en ex-burgemeester van de stad Tallinn, dat is de Estland. En ik heb aan Vladimir gevraagd voor de alles te juist op 100% correct uitleggen van voor onze partners over de aandelen en over de IPO. En ik geef het woord aan de Vladimir Maslov en we gaan verder. En Vladimir zal iets te zeggen en dan na de Vladimir, we kunnen de vraag stellen in de chat. En Vladimir zal kijken en dan Irina zal helpen. Voor ons is Irina Novak, is de verteller. De Vladimir zal spreken Russisch en Irina zal vertellen naar Nederlands. Oké? Oké, is goed. En wij beginnen. Vladimir, alsjeblieft. Als je wil, kom naar de. Добрый вечер, дорогие друзья. Я благодарю Владислава за представление. Как я понял меня, я не буду себя больше представлять. Good evening. Вот. И я буду вот такими небольшими порциями говорить, а Ирина сможет меня тогда переводить. Как Владислав уже сказал, сегодня наша тема сегодня касается акций. Касается продукта, о котором мы будем говорить, и буду отвечать на ваши вопросы. Про IPO я немножко, может быть, более подробно расскажу в следующий раз, хотя сегодня обозначу эту тему. Guten Abend, beste Freunde. Ich bedanke Vladislav für die Vorstellung. Ich denke, dass er mir vorgestellt hat. Vandaag gaan wij alles gedetailleerd vertellen over aandelen en producten. En daarna heb je ruimte om vragen te stellen. Over IPO, dus beurs, ga ik vandaag minder spreken. Daarover gaan we een aparte gesprek houden. Maar in kort kan ik ook vandaag over IPO spreken. Спасибо, Ирина. Значит, я должен вас, дорогие друзья, вначале сразу предупредить, что интернет есть такой, какой он есть. Он, интернет, кстати, тоже ждет, когда Skyway начнет развиваться. Наверное, Владислав вам об этом говорил, что Skyway – это инфраструктура, по которой будут прокладываться и световолоконные кабели. Вот, поэтому интернет немножко не тянет, и я в какой-то момент выключу свое изображение. Вы уже меня видели, мы познакомились. Ik wil iedereen op voorhand waarschuwen, internet werkt niet altijd even goed. Dus ook ontwikkelen van internet heeft ontwikkeling van Skyway nodig. Want zoals u al weet, via Skyway verbinden wegen, gaan ook internetverbinden aangelegd worden, een kabel. Dus dat gaat ook verbinden, kwaliteit van verbinden drastisch verbeteren. Dus op een bepaald moment ga ik mijn video uitschakelen om internet niet te belasten onnodig. Итак, давайте начнем. Значит, первое, что хотелось поговорить, это хочу вам объяснить, как вообще, кто владеет
именно какая компания владеет интеллектуальной собственностью и какова стоимость этой интеллектуальной собственности. Если мы посмотрим здесь с вами, то мы видим, что стоимость интеллектуальной собственности 400 миллиардов долларов, и это является... Erst können wir von das sprechen über intellektuelle Werte von Unternehmen und wie besitzt die intellektuelle Werte. Just as we hier kann sehen auf der Slide, intellektuelle Werte wird geschätzt in 40 Milliarden Dollar. Таким образом, на основании этого интеллектуальной собственности и зарегистрированного акционерного капитала были выпущены два типа акций в Global Transport Investment. Global Transport Investment – это учредитель, это материнская компания. Это были акции и есть акции А, 70% простые, акции, одна акция, один доллар и один голос. И Б акции. Б акции – это привилегированные акции. Одна акция, один доллар, но она без голоса, но имеет так называемый 20%, 20% привилегию, что с каждого, с каждой прибыли сначала выплачивается 20%. У базе Sunday Inschatting von intellektuelle Werte werden Anteile ausgebracht. Da werden zwei Sorten Anteile ausgebracht, Anteile A und Anteile B. Anteile A, sie sind 1 Dollar und 1 Stem per Anteil wert. Anteile B sind spezielle Privilegienanteile, sie haben kein Stem, aber sie haben 20%, 20% Vorteil kriegen sie telkens, als ergens iets gebouwd worden, per aandeel 20%. Первоначально для того, чтобы процесс инвестиций и строительства экотехнопарка пошел, проект экотехнопарка, он нужен для того, чтобы как бы стали сама технология и ноу-хау было материализовано, были выпущены, значит, или разделено 15%, то есть половина из 30% Б-акций, вот они здесь, да, они были внесены как акционерный капитал в ERSS Holding, Евроазиан Rail Skyway Systems Holding, акционерное общество. И таким образом 15% от 400 миллиардов – это 60 миллиардов долларов. И 60 миллиардов акций внесено в Евроазиан Rail Skyway Systems Holding, как дочернюю компанию, компании Global Transport Investment. Это мы. FTN% von B-Anteilen werden als erste auf den Markt gebracht. Das war nötig, um die ersten Projekte zu verwirklichen, um erste Bau zu starten. Dus 15% is de helft van die 30% van B-aandelen. Dus de helft van die aandelen waren te koop gesteld. 15% is in geld uitgedrukt 60 miljoen dollar van de totale waarde van 40 miljard. En de bezitter daarvan is ERSSH. En het is excuseer. Dus ERSH, zoals u ziet in het Engels, staat voor Euro-Aziatische Spoor Skyway System Maatschappij. Wie is de bezitter daarvan? Я повторю, что это 60 миллиардов
60 миллиардов, это 15% от 400 миллиардов. Маленькое дополнение. Таким образом, было создано это Евразиан Рельскай Системс Холдинг, и начался процесс инвестиций для строительства экотехнопарка. Важно здесь то, чтобы разобраться, что является продуктом для инвестора. Казалось бы, это акции. Кто-то говорит, что это экотехнопарк. Кто-то говорит, что это технология. Прошу вас понять правильно, что здесь мы имеем дело с трехединым, триединым или три в одном. Это акции одни, без технологии. Ничего не стоит. Экотехнопарк без технологии – пустое место. Технология без экотехнопарка – она не живая, она просто зафиксирована в документах. Таким образом, технология без экотехнопарка и без акций не действует. Акции нужны для того, чтобы осуществить процесс инвестиций. Eben just zurückkommen auf den vorigen Slide. Just das 60 Milliarden Euro, Dollar, dahin effektiv über 60 Milliarden, was 15% betekent von 400 Milliarden Dollar. Und dann der heutige Slide. Dus die Frage wird oft gestellt, was sind die Anteile, ist das Techno, Eco-Techno-Park? Op is het technologie, waar zit de waarde op zich? En ik wil benadrukken dat die drie zijn nauw met elkaar verbonden, ze kunnen niet los van elkaar bestaan. Eco-technopark is onontbeerlijk, daar worden testen uitgevoerd, daar gebeurt het bouwwerk. Technologie kunnen we ook niet wegdenken. Zonder technologie zijn aandelen ook niks waard. Dus aandelen waren nodig om het ecotechnopark te bouwen, om het alles in praktijk materieel te verwezenlijken. Спасибо. Но это все, дорогие друзья, действует на этапе, пока не построен экотехнопарк. Экотехнопарк нужен для того, чтобы технология жила, и, как вы видите, здесь начались проекты строительства. Экотехнопарк после этого, после его строительства, он будет действовать. Это площадка презентационная, это площадка опытная, на которой будут отрабатываться новые технологии дополнительные. Их очень много у компаний, и технология будет все время развиваться. Но нам интересно, кто мы вложились акциями или через акции вложились в этот экотехнопарк, в эту технологию, в ее рождение, оживление. Важно другое, что произойдет в будущем. Dus ecotechnopark, dit is onze testruimte. We hebben heel veel nieuwe ontwerpen die we nog moeten testen. Alle testen gebeuren daar. Ook presentatie vindt daar plaats. Als we onze nieuwe technologie tonen in werking, hoe dat werkt. Dit is nog niet alles, dus er komt een pijl naar beneden. En dat zijn onze regionale projecten. Таким образом, мы дальше видим с вами, что экотехнопарк, он подпитывает технологию, технология развивается. Вот, акции, они в акционерном обществе, они в реестре. Они имеются от этой технологии, но эти же акции начинают работать, я потом объясню как, через другие акции, которые будут выпускаться под каждый отдельный адресный проект по строительству трасс и объектов. Таким образом, в дальнейшем будут уже выпускаться под проекты другие акции, А, Б, С, Д и так далее. Но мы своими акциями сможем там участвовать. В этих проектах.
Dus ecotechnopark is nodig om technologie te voeden. Dat is als ware voeding voor onze ontwikkeling. Later gaan we regionale projecten bouwen en later gaan we aparte aandelen uitbrengen per regionale project. Dus die aandelen gaan A, B, C, D en verder gaan per regionale project. Daarover ga ik nog later gedetailleerd vertellen. Maar wij met onze aandelen, wij kunnen deelnemen aan elk regionaal project. Теперь еще хотелось бы сказать вам о двух вещах. Как я вам уже показывал в самом начале, что есть 30%, они на 15% и на 15% разделены. Теперь, далее, в какой-то момент, недавно, выяснилось, что Евразия Railscale Systems Holding 15%, вот они, 60 миллиардов акций, вложены, созданы под инвестиции. Zoals ik al in het begin zei, de allereerste slide, die 30% werden verdeeld in 2 keer 15 en 15. En dan nu, die 30%, die 60 miljard dollar, ze zijn verdeeld in Euro-Aziatische Spoor Skyway Systeemmaatschappij 2 in 1. Dus hier staat bij 2 staat 60 miljard en bij rechts op de slide ziet u ook 60 miljard. Но тут возникает такой вопрос, почему это произошло? Так, а слышно меня или нет? Слышно, да? Дело в том, что это появилась такая необходимость для того, чтобы Global, учредитель Global Transport Investment оставил за собой контрольный пакет акций. То есть на одну акцию меньше, чем 50% было отдано под инвестиции и осталось у себя в запасе еще 30 миллиардов плюс одна акция. То есть 50% плюс одна акция. Это очень важно для того, чтобы подготовить и правильно провести процесс выхода на мировую биржу через IPO. Waarvoor is deze verdeling nodig? Dus slide links. Ze hebben daar 30 miljard aandelen min 1. En de slide rechts, 37 miljard plus 1. Dat is dus 50% plus 1 aandeel. En de andere 50% van totaliteit min 1 aandeel. Dat was heel belangrijk, dat was nodig voor de globale maatschappij om de leiding te blijven houden. Dus deze voorbereiding is nodig om later op de wereldbeurs te komen. Поэтому буквально недавно была создана вторая компания Eurasian Rail Skyway Systems Holding 2, точно с таким же акционерным капиталом. На эти 15% были вложены сюда, все одно абсолютно одинаковое, как зеркальное отображение, только здесь 2. И начался процесс следующих 30 миллиардов акций. Dus de tweede deel, slide of deel links, is redelijk recent opgestart.
Nummer 2, dus je ziet volledig spiegelbeeld, plus 2 daarbij, met 30 miljard aandelen. В связи с этим это очень важно знать, чем мы занимаемся и за счет чего мы получаем свои под инвестиции, получаем акции, как залог и становимся их собственниками. Давайте пойдем дальше. Здесь видно, что происходит, когда человек инвестирует в проект. Он инвестирует в проект, получает залог, неважно сумму, там $100, $200, получает залог акций Eurasian Rail Scavi Systems Holding. Теперь здесь двойка, Eurasian Rail Scavi Systems Holding 2. И решает забрать залог, подписывает документ сразу и становится акционером Eurasian Rail Scavi Systems. Здесь не происходит купли-продажи, здесь получаешь залог и используешь возможность забрать сразу залог, стать акционером и войти в реестр акционеров. Here is a system van investeren in het project. Dus de linkse weg, pijl naar beneden. U krijgt een waarborg in een van een bepaald bedrag. Bedrag speelt geen rol, dat kan $100 zijn, kan $200 zijn. Dat zijn aandelen van ERSSH. En dan, als u beslist, waar nu rode pijl op staat, u beslist om dat bedrag te verzilveren. U tekent onmiddellijk, u koopt aandelen en u wordt bezitter van de aandelen van ERSSH. Uw aandelen staan geregistreerd in register van de aandeelhouders. Но для того, чтобы соответствовать нормам, международным нормам, у акционера или у будущего, или возможного инвестора, у инвестора есть и выбор, другая возможность. Он получает залог как гарантию, что через 3 года ему возразят сумму, и этот залог для него важен. Он решает ждать возврата суммы, он откладывает за этот процесс получения акций, залоговых акций собственности, он остается кредитором, имеет гарантию и имеет требования. Но он в любой момент в течение 3 лет может забрать этот залог и стать все-таки опять акционером. Пока он этого не сделал, он является просто кредитором. De tweede mogelijkheid is dat u een garantie krijgt dat u binnen 3 jaar een bedrag van een bepaalde percentage terugkrijgt. Dus als u beslist om te wachten, uw waarborg het bedrag opzij laten liggen en achteraf later een bepaalde percentage verzilveren, dan wordt u een kredietgever die een garantie heeft. En op gelijk welke moment van deze tweede weg kan u beslissen om over te stappen en dat geld toch in aandelen, dus te verzilveren in aandelen. Таким образом, в случае, если сумма уже инвестиций вся внесена, человеку появляется такая картинка на английском, значит, на русском языке, и в кабинете можно понять, что его поздравляют. Он может посмотреть, что это такое. Это есть так называемое требование, request. Это требование на то, чтобы получить требование, получить, забрать залог. Он нажимает на зеленую кнопку, начинается этот процесс. Если он нажимает на желтую кнопку, то начинается этот процесс. Это все видно здесь. Нажал на желтую, начинается. Als je geld ingebracht is, geld dat u wil investeren, volledig bedrag,
Dan krijgt u een keuze, dus een tekst van de volgende slide, deze tekst, dankjewel. U krijgt felicitaties boven in het groen en in twee talen tekst een request, een verzoek of een vraag. Hier kan u kiezen, dus knop links, gele knop, wil zeggen opzij leggen. Dus als je op deze knop drukt, dan gaat u de weg volgen die in de vorige slide links werd uitgelegd. Dus u onmiddellijk aandelen kopen. In het midden blauwe knop is de vraag, wat wil dat zeggen? Dan krijgt u meer info. En rechts onderaan groene knop is tekenen. Dus als je op deze knop, op de groene knop klikt, dan gaat u de groene weg. Dat is inderdaad, excuseer, hier werd omgedraaid. Dus groen is voor, u wil uw geld terug onmiddellijk. En gele knop is wachten met garantie dat u, dus u brengt geld in en u wacht dat u binnen 3 jaar een bepaalde percentage terugkrijgt. Таким образом, заканчивая тему по акциям, хочу сказать следующее, что фактически пакет акций – это эквивалент, получаемый под инвестицию. Я инвестировал, я получаю пакет акций и получаю эквивалент в виде эквивалента под инвестицию. В одну сторону ушли деньги, в другую я получил эквивалент – это акции. Но что дают акции? Это право владения акциями. И право получения выгод. Причем выгод 3. А, Б, С. Первое – это получать дивиденды. Второе – это надеяться и быть уверенным в том, что стоимость одной акции превысит номинальную стоимость в 1 доллар, то есть станет больше. И Б – я могу этими акциями участвовать в других проектах, не продавая их, а просто закладывая в другие проекты и потом получая их обратно. Als je een pakket van aandelen koopt, wat is dat? Dus je investeert je geld, aan de ene kant geld, wat krijgt u daarvoor? U bent uw geld niet kwijt, u krijgt iets terug, een equivalent van aandelen. Uw geld is niet zomaar weg. Je hebt aandelen, maar je hebt ook voordelen. Eerste is dat u een aandeelhouder bent en u krijgt dividenden. De tweede is, je hebt recht op bepaalde voordelen. Dus A, B, in het Russisch is dat, en C zou dat zijn. Voordeel A wil zeggen dat u hoopt bij allemaal dat nominale waarde van elke aandeel gaat stijgen. Voordeel B is dat u met uw aandelen kan winst uithalen van elke toekomstige regionale project. U hoeft uw aandelen niet te verkopen, u kan die aandelen inbrengen in een nieuwe regionale project en achteraf winst uitkrijgen. Но есть и риски, дорогие друзья. Мы в ближайшее время с вами разберем риски. Но могу сказать следующее, что основные риски у инвестора – это не в том, что технология не сработает. Технология, она себя на различных испытаниях показала и показывает постоянно. Об этом Владислав вам говорит и показывает, вы сами можете следить. Но риски, скорее всего, все эксперты говорят, что основные риски – это риски, связанные со временем. То есть что-то отработано, что-то утверждено месяцем раньше или 2 месяцами позже, 3 месяцами позже. То есть временной риск, основной риск этого проекта. И третий пункт здесь стоит из рисков. То есть, конечно, берете все риски. Meestal wordt verondersteld dat het grootste risico technologie is. In dit geval twijfelen wij niet, dus Vladislav
heeft alweer laten zien van onze projecten technologie is goed getest. Dat gaat goed vooruit, daar is geen risico's aan verbonden, of heel weinig. De grote risico dat wij inzien, of dat wij voorspellen, is de tijd, de tijdrisico. Dat bepaalde licenties of goedkeuring gaan bijvoorbeeld 1 of 2 of 3 maanden later gekregen worden. Dus tijdrisico is voor ons op dit moment de grootste risico. Теперь пару слов о дивидендах. Понимаете, чтобы ощутить, что нужно для того, чтобы получить дивиденды, я вам просто покажу такую вещь. Я не знаю, как Ирина меня будет переводить, вот. Но, Ира, я прошу, чтобы вы проследили за моей логикой. Чтобы 60, я начну тоже частями рассказывать, чтобы 60 миллиардов акций, а у нас 60 миллиардов акций в Евразии на Railway Scavenger Systems, одна акция 1 доллар, то есть всего на 60 миллиардов долларов, чтобы получить 1 цент дивидендов на одну акцию, это значит, тот, у кого есть пакет акций в миллион, получит 10 тысяч долларов дивидендов. Понятно, чтобы получить 1 цент дивидендов на одну акцию, это составит при пакете акций в вашем портфеле в 1 миллион, составит 10 тысяч долларов в год. Нужно получить компании Евразиан Rail Scavenger Systems Holding прибыль. And here comes system of info over dividenden. Hoe kan ik dividenden ontvangen? 60 miljard aandelen, waar 1 aandeel gelijk is aan 1 dollar op 60 miljard dollar. Om 1% van dividenden per 1 aandeel te krijgen, of met andere woorden, 10.000 per jaar, dat is indien u geïnvesteerd hebt met een pakket van 1 miljoen dollar. Als u 1 miljoen dollar hebt gekocht, wat moet u doen of wat moet gebeuren dat u 1% van dividenden ontvangt per aandeel? Dus in die 1 aandeel is ja per 10 miljoen. Dan moet winst gemaakt worden van 60 miljoen dollar. Значит, я понял так, van что 600, это не 1%, van 6, а 1 миллион долларов. То есть был... Nogmaals, dus moet winst gemaakt worden, gelijk aan 600 miljoen dollar. Транспорт инвестмент. А 1 цент, спрекен вы over 3 миллиард доллар per year. Таким образом, дорогие друзья, чтобы получить прибыль 3 миллиарда долларов для Global Transport Investment, это значит, что эта компания тогда своей дочерней компании выплатит 600 миллионов, и мы получим 1 цент дивидендов на одну акцию. Но для этого Global Transport Investment, чтобы получить эти 3 миллиарда долларов, должен выполнить общий объем его работ за год
должен составить 30 миллиардов долларов. Это значит, что прибыль будет 10% от 30 миллиардов долларов, будет 3 миллиарда. И тогда действительно компания Global Transport Investment и Eurasian Railway Systems Holding обеспечат мне, тебе или кому-то другому на одну акцию. То есть он дит винст, он дивидендом варты макин, утем зовело брехтен зен, то есть тотал омзет 30 миллиард доллар. Als тотал обрехтен ворден эхивурт, тен варде ван 30 миллиард доллар, дан крейхт глобал транспорт мацхапе 3 миллиард доллар. И дан, то есть мет hier zie ik een rode streep naar met verhoging van 10%. Met verhoging naar 10%. Dus als dit wordt uitgevoerd, dan krijgt Global Transport Maatschappij 3 miljard dollar. En verder, dus al dat structuur verder, dan wordt u 1 cent dividenden verzilverd. И могу сказать, что это абсолютно реально. Это значит, можно построить 3000 километров, и тогда будет обеспечена такая сумма дивидендов для Eurasian Railway Systems Holding. Это абсолютно реальные проекты в ближайшее же время. Der 3000 kilometer wegen bouwen. 3000 kilometer, dan wordt het in geld uitgedrukt als 30 miljard. En dan is het heel reëel in korte termijnen. Dus dat kunnen we echt wel verwachten in korte termijnen. Теперь я хочу показать вам, что мы находимся сейчас с вами на девятом этапе, когда под инвестиции выделено 7 миллиардов акций. Для того, количество инвестиций должны принести 25 миллионов инвестиций. Средние дисконты здесь 1 к 100, 1 к 225. И так называемая усредненная себестоимость одной акции 0,92 цента. 0,92, то есть даже не 1 цент, а меньше 1 цента. 92 сотых 1 цента. Средняя усредненная стоимость приобретения, себестоимость той акции, которые выделяются под инвестиции. Повторю, 9-й этап инвестируется. Под инвестиции вводится 7 миллиардов акций, что должно принести 25 миллионов инвестиций в экотехнопарк. И таким образом, при дисконтах, которые здесь видны, усредненная себестоимость инвестору акции... Wij bevinden ons nu in de negende fase. Er werden 7 miljard aandelen uitgebracht. De bedoeling is dat die 7 miljard aandelen investering betekenen van 25 miljoen dollar. Dus ze moeten 25 miljoen dollar opbrengen. De huidige vermindering of korting, discount, is met deze waarden zoals dus 1 tot 100 of 1 tot 225. Ja, deze huidige korting is de gemiddelde kostprijs van één aandeel is 0
0,0093 cent, dus minder dan 1 cent. На 10 этапе это будет уже больше, это будет уже 1 цент и больше. На 14 этапе это будет уже 4 цента. И когда будет все 60 миллиардов реализованы, и экотехнопарк построен за 236 миллионов долларов, то тогда мы подходим один к одному, один к пяти, уже в другую сторону. Таким образом, важно то, что постоянно себестоимость одной... In der Zukunft, als wir in der Phase 10 sitzen, dann hat ein Anteil, Kostpreis von ein Anteil 0,012 Dollar worden. Und in Etappe 14 sitzen wir mit dem Preis 0,04 Dollar. Das ist ein gemiddelter Kostpreis von ein Anteil. Later, als volledig bedrijf van 60 miljard dollar. Is geïnvesteerd. Dan zitten we al aan 236 miljoen. En de waarde stijgt naar 1 tot 1 of 1 tot 5. Здесь я хочу вам показать следующее, что в настоящий момент идет работа над тем, чтобы создать Всемирную ассоциацию инвесторов SkyWay. Создается учредительный совет, вся структура, и Всемирная ассоциация инвесторов SkyWay призвана к тому, чтобы помочь в дальнейшем учредить. Vandaag zijn we bezig met een oprichtersraad of oprichterscomité op te richten en een hele structuur daaronder. Dit wordt gedaan, dus de bedoeling daarvan is dat de investeerders kunnen participeren aan latere projecten. Het is een internationale associatie van investeerders van SkyWay. Какие основные функции ассоциация может взять на себя? Я сейчас все переведу, Ирина, я просто пройдусь по всем, а Ирина потом с русского языка переведет, чтобы я не построчно это делал, а сделаем подряд. Понятно, Ирина, да? Кооперация инвесторов и содействие расширению инвестиционного рынка. Развитие и поддержка инвестиционного бизнеса SkyWay. Пропаганда возможностей технологий SkyWay. Организация переподготовки обучения кадров, потому что очень много различных проектов, и это надо делать. Инициация транспортных проектов SkyWay, то, о чем мы там говорили, помните, да, адресные проекты. Организация привлечения юридических лиц к инвестициям. Пока мы делаем частные лица, но буквально вот рядом день, когда надо делать, уже привлекать юридические лица, и это проще делать в рамках ассоциации. Далее, организация финансирования управления проектами. Это отдельная опера, об этом мы можем говорить впоследствии, если вы пожелаете. И всесторонняя поддержка акционеров и представление их интересов в различных органах, в различных процессах, в различных инстанциях при... van functies die zo'n internationale associatie van investeerders SkyWay op zich zou kunnen nemen. Dus we gaan die ineens allemaal overlopen. Samenwerking van de investeerders om bij te brengen voor verruimen van investeringsmarkt. Dus om meer financiering
te verzekeren voor dit project. De tweede blauwbolletje. Ontwikkeling en ondersteuning van investeringen in Skyway. De derde. Informatie over dit project zoveel mogelijk verspreiden om technologie van Skyway bekend te maken in de wereld. De volgende organisatie van studie van personeel. Dus personeel, mensen die dat gaan bouwen, die moeten ook opgeleid worden. En daarvoor is reorganisatie van onderwijs nodig. De volgende, initiatie van transportprojecten van Skyway. En dan het volgende punt. Organisatie van juridische personen aan te trekken bij investering. Dat juridische personen daar ook aan kunnen participeren. De volgende, financiering en leiding van projecten. En de laatste, algemene steun aan de aandeelhouders en vertegenwoordiging van hun interesse. Dus in gelijk welke situatie, als een aandeelhouder steun nodig heeft, info, associatie staat achterin. Я здесь еще раз повторю, сегодня об IPO может быть столько, что всесторонняя поддержка акционеров и представление их интересов. Процесс выхода на IPO – это достаточно сложный процесс. Вы должны знать, что это займет от полугода до года, до полутора лет. Этот процесс уже начат. Ведутся переговоры с компаниями, которые способны и имеют компетенции вывода акций на международную биржу, с аудиторскими компаниями, с компаниями консалтинговые, которые помогут это все дело провести. Потому что мы все заинтересованы, чтобы... И aandelen op IPO, dus op beurs laten komen, is een ingewikkeld proces. Dat kan ook een zekere periode duren. Van een half jaar tot één jaar of mogelijk anderhalf jaar. Dat laten wij ook doen door professionelen. We zijn op dit moment onderhandelen bezig met verschillende maatschappijen die ervaring daarin hebben, die zich al hebben bewezen om op het beste manier Skyway op de beurs te zetten, want we zijn allemaal geïnteresseerd dat het op een goede manier gebeurt en dat wij zoveel mogelijk voordeel achteraf ontvangen. И теперь, прежде чем мы перейдем к вопросам, я просто в завершение хочу вам показать, что инвестор-предприниматель, которым каждый из нас является, если он такое решение принимает, не просто один раз проинвестировал, а становится инвестором-предпринимателем. Он может создать, первое, он может создать свой бизнес, это создать структуру, команду, работать с этой командой, и это поможет ему создавать портфель акций. И второй бизнес, это создание портфеля акций, это кооперация в разных проектах, вхождение в ассоциацию и использование акций в адресных проектах. То есть Skyway дает нам возможность по двум направлениям быть в бизнесе, быть предпринимателями-бизнесменами. Первый – создавать свой бизнес и строить команду, за счет этого получать свои бонусы, увеличивать портфель акций и инвестировать в портфель акций, создавать акции и... Skyway geeft ons mogelijkheid om te groeien op twee manieren. Dus in het midden staat een afkorting van twee letters,
investeerder, ondernemer. Je zou worden niet alleen maar investeerders, maar ook ondernemers kan je worden. En dan links 1, dat is als ik eigen onderneming, eigen zaak opstart. Dus je kan je eigen structuur opbouwen en eigen team onder je. Daardoor krijgt u meer investeringen, waardoor u tweede luik kan uitbouwen. Dus rechts luik 2, u investeert meer zelf persoonlijk in de pakketten. U werkt samen met andere investeerders, u bent lid van een associatie en u werkt verder aan de regionale projecten. Dus die twee luiken rechts en links, ze ondersteunen elkaar. Прошу прощения, я вас предупредил, я так чувствую, что интернет садится, поэтому я свою фотографию или свое видение убрал. Давайте тогда сейчас, я сегодня уже, время у нас подходит к концу, об IPO мы еще поговорим отдельно, потому что это очень большая тема, ее трудно с переводом вложить в одну, как бы, в одно выступление перед вами. Я хочу обосновательно вам об этом рассказать, и мы с Владиславом договоримся, когда мы это сделаем, в ближайшее же время. И я сейчас готов ответить на ваши вопросы. Mijn excuses voor de video. Ik zet dat even af, want internet kan dat allemaal niet. Dat is te veel voor internet. Over IPO vertel ik later, maar dat een redelijk ruime thema is. Het is moeilijk om het allemaal in één keer allemaal bespreken. Nu mag je vragen stellen. Ja, als dat kan, mensen, we kunnen de vraag stellen op de chat. Schrijf het alsjeblieft Nederlandse taal. En dan de Irina zal vertellen naar de Vladimir. En Vladimir zal proberen antwoorden, juist antwoorden. Dank u. Ирина, можно вот вопрос, который здесь написан, уже на русском языке можно прочитать, на нидерландском. Владимир, если можно, прочитай и попробуй ответить. Значит, уважаемый Владимир, здравствуйте. Хотел бы спросить по поводу наследования. У нас очень большой налог на наследование. Как сделать так, чтобы мой сын при вступлении в наследство не отдавал государству гули, я оформил эти акции, завещание сейчас, да? Стоимость, чтобы он оплатил налог, платить налог по цене акции на день вступления в наследство. Так, я понял. Уважаемая... Можно я переведу вопрос? Я сейчас объясню это на русском языке, а Ирина переведет на ваш, как бы, нидерландский язык. Значит, да, вы знаете, Дмитрий, есть несколько путей, но вы практически правильно думаете. Имеет смысл оформить нотариальное завещание или же дарение сейчас, но оно вступит там с различными условиями вступления его в силу. Что это даст? Это даст следующее, что сегодня вы можете обозначить, когда вы оформляете нотариально, не стоимость акций, потому что они внутри фирменные акции, а так называемые $100 просто говорите, что, но фиксируете в этом завещании или же в дарении, фиксирует акция номер такая-то по акцию номер такая-то. Акция номер такая-то по акцию номер такая-то. Как ценные бумаги, которые сегодня имеют только внутрифирменную ценность. Но они будут уже завещены или же, значит, будут как бы переданы в наследство вашему сыну. Другой вариант, конечно, неизвестно, каковы законы будут на тот момент. Переведите, Ирина, сейчас первую часть, иначе вы запутаетесь. Здесь есть первый вопрос в чате. Если не трюсишь, он ставит дор Дмитрия, который живет в Бельгии. Дмитрий спрашивает, как сидит с эрфанисом с анделом? Ik heb een zoon, ik heb aandelen gekocht en wij moeten heel hoge belasting betalen. Hoe kan ik dat op een beste manier naar mijn zoon achterlaten, overbrengen?
Er zijn dus twee mogelijkheden, antwoord van Vladimir. Eerste mogelijkheid is dat u vandaag al een testament of een schenking opstelt, maar belangrijk is dat u daar niet de prijs van de aandelen vermeldt, omdat het nu aandelen zijn die enkel op een prijs, die enkel op een dus binnen bedrijf waarde. Beter dat u uw testament of schenking aandelen per nummer, dus gegevens van elke aandeel noteert, gegevens aandelen per nummer zonder prijs te vermelden. En de tweede mogelijkheid gaat Vladimir verder. Значит, и я еще обращу такое внимание ваше, что понимаете правильно, что сегодня вы передаете просто номера акций. И в дальнейшем это является документом только для компании, для реестра и для регистра, куда будет как бы передан этот документ. И значит, вступление в наследование там просто будет показано, когда дата. Указывайте дату, когда вы хотите, чтобы ваш сын вступил в наследование. Через 5 лет, через 10 лет. Все. Этот документ передается в компанию, и компания переоформляет акции на его имя. Понятно, да? Dus nog toelichting op de eerste optie van deze vraag. Dus vandaag registreert u enkel nummer van de aandeel. En datum, wanneer u wil dat uw kind dat bezit. Bijvoorbeeld datum binnen 5 jaar of binnen 10 jaar wordt uw zoon eigenaar van die aandelen. En dan de tweede mogelijkheid. Om het niet обязательно увязывать с уходом того, кто завещает, мир иной. Это можно и иначе сделать. То есть на эти вещи может наследование вступить значительно раньше, то есть еще при жизни человека. Какие еще есть вопросы? Dus bij het leren, u hoeft niet te wachten tot iemand overleden is, dat kan ook bij het leven. Dat was eigenlijk al uitleg in de eerste optie 2-1. Belangrijk is, dus u maakt een document op, schenking of een testament, met nummer van de aandeel, eventueel datum, wanneer de kinderen dat in eigen bezit krijgen. Dat wordt geregistreerd in een register. Dus u geeft het door aan de maatschappij weet het. Vanaf die datum is de eigenaar van die aandelen, dus een persoon die u aanduidt. Volgende vragen. Ну, вот здесь в чате написано, Володя, вопрос. Können wir overleden an Anteilen nach der Kinderhand? Если человек умер, то как перейдут акции к человеку, к детям? Если человек... Слышно меня? Если человек умер, то умер, вступает в силу, в большинстве стран это нотариальное, получает... Наследник получает документ нотариальный, что он в правах наследования, и этот документ с заявлением предоставляется в регистр компании для переоформления акций. Но в этом как бы должно быть указано, что акции принадлежат, или они как бы по наследованию, они должны быть в списке наследства, что они переходят именно ему. Это могут быть все акции, могут быть по номерам какие-то акции и так далее. Er is een vraag, wat gebeurt met de aandelen na een overlijden van de eigenaar? En de antwoord van Vladimir is, dus in de meeste landen is een procedure dat de erfgenamen een document krijgen. En, dus dat document gaat ook naar de maatschappij. En de maatschappij moet al een registratie hebben dat die aandelen worden later overgedragen aan bepaalde personen.
Dus na het overlijden, acties die al geregistreerd staan. U kan ook een aantal aanduiden, zoveel actie naar die persoon, of aandelen, excuseer, zoveel aandelen naar die persoon, of volledige pakket, alle aandelen naar een bepaalde persoon worden overgedragen. Для Дмитрия еще, я здесь по-русски читаю, я бы хотел после, значит, ухода. Значит, да, Дмитрий, так и напишешь, тогда так и будет завещание сделано, сделайте завещание на случай, значит, как бы смерти и все. Тогда дальше будет действовать то же самое правило. Но, по крайней мере, уже будет обозначено все, и свидетельство будет, даст возможность ему потом войти в это, как бы, владение. Но там вы сможете это оформить сейчас, когда акции ничего не стоят практически в вне фирменном понимании. И это значительно дешевле. Ich sage an Dimitri anraden, um ein Testament aufzustellen mit der Person, die hier anduidt, Namen der Person. En het is beter dat hij geen waarde vernoemt, maar gewoon nummer van de aandelen. En het is beter om dat nu te doen, wanneer aandelen zo goed als niks waard zijn buiten de maatschappij. Omdat het op deze manier goedkoper is. Веры, значит, все зависит от того, сколько вашему внуку сейчас. Вы пишете, что мы приобрели энный пакет акций по определенной цене и хотим уже сейчас оформить этот пакет на внука. Никакого другой возможности нет. Если внук ваш уже как бы более 18 лет ему, да, он взрослый, то это сделка отчуждения, ею сейчас сделать нельзя. Можно только через завещание, можно через дарение оформить в крайнем случае на внука, на родственника, да, но никак не миновать нотариальную контору. Een andere vraag van Vera. Wij hebben aandelenpakket gekocht en wij willen het nu vandaag bij het leven doorgeven aan onze kleinzoon. Is het mogelijk om dat te doen? Antwoord van Vladimir is, u kan dat enkel bij het testament of bij een schenking. Het is geen andere manier om de eigenaar nu over te dragen zonder belasting te passeren. Dus bij een schenking moet u sowieso belasting betalen. Пишу ему 12 дней от роду, естественно, вы можете на него завести его персональный пакет, который официально перейдет внутри компании, когда ему исполнится 18 лет на него. А этот, что у вас уже есть пакет акций, только завещанием, нотариальным. Поймите правильно, что всякие другие сделки могут быть оспорены другими родственниками, мало ли кем, родителями вашего внука, другими внуками, кем угодно, понимаете, жизнь такая вещь. Поэтому только нотариально оформленные документы, друзья. Hier was ook een vraag, hoe oud is de kleinzoon van Vera? Is hij meerderjarig of minderjarig? Dus hij is 12 dagen oud. In dit geval, als hij minderjarig is, dan kan een pakket aandelen aangekocht worden op zijn naam, een nieuwe pakket. En achteraf, als hij volwassen wordt, meerderjarig bij zijn 18 jaar, wordt het intern binnen een bedrijf geregistreerd op de naam, dus overgedragen van degene die dat betaald heeft, meerderjarige, van de voogd of ouder, naar de minderjarige. Dus het op zijn naam oorspronkelijk gekocht is, geregistreerd. Het pakket dat nu al gekocht is, op naam van Vera zelf, die kan niet anders overgedragen worden naar de kleinzoon, tenzij via testament of een schenking. En liefst notariële, of zeker notariële akte is daarbij nodig, omdat er later betwistingen kunnen komen door de andere erfgenamen. Leven is lang, je weet niet hoe dat gaat verlopen. Een gewone schenking, je zou altijd moeten registreren
notariell dat het later geen betwisting kunnen zijn. Вопросы или Влад, переведите вопросы мне, которые здесь сейчас вышли. Здесь по IPO есть вопрос и так далее. Я тогда отвечу на них. Да, Ирина, здесь вот Деврах ван Рико и Деврах ван Вимгрот Звахтинг. Если можно, переведите, чтобы уже вы, чтобы вас уже, ну, вас слышали уже. Да, вопрос Вима, это просто шутка, как долго еще можно говорить про тестамент? Давайте закруглимся. Вопрос Рико. Можете ли что-то рассказать про IPO? Секундочку, перепрыгнем. Про внутренний рынок и IPO. А значит, извините, что можно еще рассказать про внутренний рынок, который еще перед IPO будет? Вопрос понятный? Спасибо. Значит, друзья, вот вопрос заданный, значит, Рико. Внутренний рынок. Что можно сказать про внутренний рынок? Когда компании, вот здесь как раз картина, когда компании выгодно открывать внутренний рынок. Первое, тезис, не раньше 10-го этапа. Почему? Потому что здесь вот, если мы возьмем на базе 100 тысяч акций, да, стоимость 100 тысяч акций на рынке внутреннем, когда мы инвестируем, он закрытый рынок, для компаний, компания получает, мы получаем 100 тысяч акций в среднем за 833 доллара. 100 тысяч акций за 833 доллара. Но в данном случае можно уже компании начинать покупать у акционеров по 500 долларов. У нее уже будет, ей будет выгоднее. То есть она не будет продавать своих внутренних акций, отдавать их под инвестиции, условно говоря, да? Вот, она у меня, у акционера, который захочет продать, купит за 500 долларов, а на рынок инвестиции выставит за 833. Уже есть 333 доллара дешевле, бизнес. Вот только начиная с этого момента. На 9-м этапе это еще мало, и здесь большого бизнеса нет. Поэтому практически внутренняя биржа подготовлена, и она начнет не ранее 10-11 этапа действовать. Переведите. Nu volgt Antwort auf die Frage von Rico B. Was kann erzählt worden über den internen Markt, die noch vor der IPO soll kommen? Just der Wanneer kan bedrijf, dus antwoord van Vladimir, wanneer is het voordelig voor een bedrijf op een IPO te komen? Dus niet voor etappe 10, daarvoor niet. Op de fase, ja, etappe fase 10, voor 100.000 aandelen krijgen ze op de beurs 833 dollar. Op dit moment is het voor een bedrijf voordelig om aandelen van eigen aandeelhouders te kopen voor 500 dollar. En daarna ze op de beurs zetten voor 833. Het verschil daarvan is winst voor het bedrijf. In dit geval zou dat 333 dollar zijn. Als u naar etappe 9 kijkt, dan heeft dat nog geen zin. Dan is de waarde nog niet hoog genoeg. Получается бизнес 333 доллара. Каждой акции, с каждой 100 тысяч акций, понятно. И вопрос в том, что на внутренней бирже, ну, это уже и для акционеров начинает приобретать определенный интерес. Таким образом, получается, что, например, 1 миллион акций где-то на каких-то этапах
на каких-то пятом, четвертом, седьмом этапе приобретали 1 миллион акций за 160, условно говоря, долларов по себестоимости с дисконтом. И уже тогда можно будет продать, если продать целый миллион, то получишь 5000 долларов. Между 1600 и 5000 уже есть разница. Для кого это в жизни актуально, то это можно будет сделать. Для кого нет, то это не актуально. Но это дает возможность оценить, имеет это смысл или не имеет делать. Just daarvoor, als je bijvoorbeeld etappe 4 of 5 neemt, dan kan je voor 1 miljoen aandelen ten waarde van 1600 dollar, je kan die verkopen en 5000 dollar voor ontvangen. Dus daarna staat een rubelwaarde. Die interne markt, dat is een gesloten markt, dus daar kan je ook al verkopen. Die is al volledig klaar. Hier moet iedereen voor zich een overweging maken. Is het voor jou interessant om dat nu te verkopen, etappe 4, etappe 5, of wachten later voor een grotere waarde? Да, Ирина, еще посмотрите в чате, если есть вопросы. Если не будет вопросов, тогда мы будем закругляться. Значит, здесь, например, реплика Ренс Ван Хаута, они просят понятный, конкретный, пошаговый план для каждого инвестора с конкретными цифрами, как эти акции конкретно могут продаваться. Короче, они хотят конкретную таблицу и пошаговый план. Дорогие друзья, значит, не совсем понятно, какой вы план хотите получить. Дело-то в том, что я просто показываю вам, что есть разница с 10 этапа. Если вы хотите продать, я не знаю, каждый решает сам, имеет ему смысл продавать или не имеет смысл продавать на внутренней бирже. И пошаговый план надо будет тогда делать, когда внутренняя биржа будет открыта. Внутренняя биржа – это значит, что компания Евразиан Рейлсковей Системс Холдинг начнет скупать или будет готова купить акции, те, которые были выданы акционерам по какой-то стоимости. Я привел здесь пример, и тогда каждый будет решать сам, выгодно ему на внутренней, или он будет ждать, когда на IPO выйдет компания и так далее. План выхода на IPO, он будет. Это будет объявлено всем, но это будет тогда, когда он будет составлен. Понимаете, это же не простой пример, что кто-то там посидел, подумал так, чик, сделал и пошел на биржу. Это процесс очень серьезный, и он зависит от объемов тех проектов, тех... Hier is een vraag van Rens van Houten naar een duidelijke stappenplan voor iedere investeerder. Een antwoord van Vladimir is dat zo'n plan, dat moet iedereen voor zich een beetje uitmaken wanneer hij bereid is om iets te kopen en wanneer hij dat waard vindt om te verkopen. Een plan op de beurs te gaan staan, dus op IPO, die gaat later bekendgemaakt worden als die klaar is. Want die weg is heel lang, een heel ingewikkelde proces. Die is nog niet volledig uitgewerkt.
de Gestapenplan voor iedereen anders hangt ook af van regionale projecten, van ontwikkelen naar regionale projecten. Dat heeft ook grote invloed, aantal projecten, hoeveel, waar, hun ontwikkelingsniveau. Dit heeft invloed op het wanneer aandelen naar IPO gaan staan. Уважаемый господин, значит, кто там был? Ренс ван Хаусе. У меня такое предложение, Владислав, что разобраться надо будет, у него спросить конкретно, что он подразумевает. Может быть, я не совсем правильно его понял. И тогда мы ему письменно ответим, и все тоже будут знать, какой ответ на это будет. Понятно, да? Nochmals Abschluss, van Rens van Houten. Als je nog persoonlijke vragen hebt voor uw persoonlijke situatie, kan je het schriftelijk stellen en gaan ze het uw persoonlijke situatie bekijken en beantwoorden. Ja, de beste partners. Wij gaan sluiten voor de vragen en dan, dat is de eerste webinar van ons. En dank u wel voor Vladimir. Спасибо, Владимир, большое. Мы закругляемся на сегодня. En ja, dank u wel, Vladimir. Dank u wel. En volgende keer, ik zal zorgen dat alle bladjes op Nederlandse taal vertellen. En allemaal zal, ik denk, beter en beter en beter worden. En elke maand, wij gaan kijken op, alsjeblieft op de publiciteit in chat van België en Holland. Ik zal verwittigen wanneer de volgende webinar. En de volgende webinar zal beter en beter en beter worden op Nederlandse taal. En alles duidelijk, 100% duidelijk uitleggen over de aandelen, over de IPO en over de Skyway enzovoort. En bedankt voor Irina, dat is onze verteller. En bedankt voor iedereen dat u naar hier te komen. En tot volgende. Dank u wel. En tot volgende keer.